В городе Сочи у нас сегодня 6 градусов тепла только всего лишь. И идет дождь с моря. Небольшой ветер. Промозглая такая погода. Как там в Сочи не было вот этого мазута? В Сочи э, мазута я не видел. И у нас э, по телевизору не говорят, что есть или нет, не видели на, на берегу. Но птицы, птицы, замазанные в Мазуте были, их отлавливают, то что они не могут залететь. Но говорят, что вот якобы они же перелетные прилетели извините, в Мазуте, птица не полетит. Вот. Но Конечно. не хотят портить э, имидж Сочи, то, что у нас э, туристов потеряют. Ну, не знаю Понятно О чем вы общаетесь? Да ни о чем Я хотел спросить Скажите, вы читали труды Джоша Вашингтона? Первого президента Америки Нет, не интересовался Ну вот я смотрел Там сказано Джош Вашингтон Сказал У США не должно быть Постоянных друзей и постоянных врагов то есть сша должно лавировать между этого. так вот сейчас она и лавирует понимаете и что подпевает сильно великобритания это вообще очень очень такая ну, я бы сказал змеиная страна а что что справили Двойной. Два народа стравили между собой, которые жили очень хорошо, воевали угу. вместе. Сколько угу. с вашей стороны угу. и героев Советского Союза, угу. и вообще воевала. Вообще народ был очень-очень братский, дружелюбный. И вот вменили им Бандеру, Голодомору, вот все это неправда. Стравили. И потом смотрят, вот смотрите, русские друг друга убивают, только стоило подначить, а сейчас не знаю, Америка хочет бросить, на Европу поставить, Европа брыкается, у нас нет таких денег. В общем, короче, оставят полностью Украину в разрухе и выплюнут, как уже сказал этот, как президент Трамп, что... Может быть в Россию отдать Украину? То uh -huh. есть никто не хочет сейчас не восстанавливать разрушенную uh -huh. э, страну, не хочет субсидировать. Uh -huh. Вот остались у разбитого корыта, как uh -huh. говорится. А сколько людей полегло? За что? Вопрос к вам. Тогда объясните, почему Россия начала военную агрессию против Украины, если виновата Америка? Россия не начинала. Ложь. Вы знаете, Россия два раза Минские соглашения э, были. Где Россия не была, э, только была как наблюдатель. Она ложь. не была ответственна ни за что. Хотя ложь. на нее накладывали... Сразу, ложь. Сразу аргументируйте. Ложь. Потому что Россия как раз и подписала. Чрезвычайный посол... Чрезвычайный полномоченный посол... Российской Федерации подписал минское соглашение. Я говорю, Вы хоть в Минске читали соглашение? Первый, второй. Конечно. Читаю. Там сказано, как что они Россия правильно называются? Что, что как делать, она, как, как, как они правильно называются? Я говорю, хоть один. Пункт как они России, правильно называются? что-то сделать. Было. Еще как они правильно называются? Минские соглашения Нет, это комплекс мер. Называется неправильно. Комплекс мер разработан президентом Российской Федерации и президентом Украины. Ну, вы хотите Украины. сказать, что Россия Правильно называется. Напала на Украину? Да, я хочу сказать. Вот вы сказать тоже конкретно. Тоже Если у вас есть совесть вот, и чувства, вы это потуре. Можно ли можно вас поинтересоваться? А вот эти введения войск на территории Украины с февраля 2014 года. Это как называется? Войск как таковых не было. Там не было, было э, наблюдательное, забыл об не Не было зарегистрировано пересечение границы. Российскими войсками. Единственное, 20 тысяч находилось в Крыму. 20 тысяч по договору. Почему они наруш... он нарушили пункт 6 договора о размещении? А какое там нарушение было? А под Что должны находиться в одном месте, неправда? Не было в договоре этого. Они не должны были находиться в одном месте. Они не должны вмешиваться. Они не ваш, должны ваш... внутренние дела Украины. Почему они вмешались? Почему эти войска вы, выведены были за пределы воинских баз? Да я знаю, почему сейчас, они? Сейчас почему они? Подождите, подождите. Я вы задаю вопросы. Возьмите, я, -за вас я вас слушал. Я вас слушал. Я вас слушаю. Из российской агрессии. Mm. Почему а в чем выражалась агрессия? Стамбульские соглашения, даже после э, При чем этого. Причем здесь стамбульские, стамбульские соглашения? При Где чем договорились стамбульские? почти. Причем здесь Стамбульские соглашения? Мы говорим, почему Потому что война? не хотели войны. Кто не, не хотели войны. Кто И не российское хотел? правительство не хотело войны. До с конца боролись до того, чтобы не, прови... не, не а было войны. Убийства. Можно у вас спросить, э, сколько вам лет? Мне уже 72 скоро. Понял. Стамбульские соглашения когда начали обсуждаться? Я не помню точно, но где-то, э, по-моему, летом 2022 года. А до тех пор уже шла война? Да, она началась. Кто начал ее? Ее начали, потому что... Чьи правосы... войска перешли границу? Подождите, провоцировали полностью Чьи войска перешли Побило. границу. Вы были в Донбассе, были в Донбассе. Чьи войска в этом... перешли границу? 72 года. Да вас... Причем тут это границу? Сколько можно было терпеть и снимать? Еще раз спрашиваю, 72 Убивали года. Людей. 72 это года. Все, все сделала 72 Англия. года. Англия перешла границу. Я имею в виду, сделала Англия, она пострикала вас к этому. А, понимать, я а, послала российские войска. Почему, извините, с 2014 -го года полностью вооружали, сам Трамп сказал сейчас, что с 2014 -го года вооружали не только джевелинами, шли шло тяжелое вооружение. Какое? Для чего? Для чего? Какое вооружение? Пушки, все шло абсолютно на, на территории Украины. Лоз. Да не лошадь. До -го, двадцать года, -го года ни одной единицы артиллерии не было передано Украине. А если вы читали Минские Это соглашения, скажите мне, пожалуйста, откуда взялось в Минских соглашениях Торнадо С? В Минских соглашениях должна быть. А ну извините, когда уже начали обстреливать Донбасс. Полностью бомбить. Говорят, кондиционер взорвался. Я вас Плячу, спросил, торнадо... откуда взялась торнадо С на территории домой? Я говорю, да, это было. Торнадо я не знаю, а но Откуда вооружение... взялось? У меня одно желание. Чтобы ты падло. Сдыхало долго и чтобы тебе черви ели. Чтобы твой язык. Виїли, бля. Щоб ти не могло здохнути, як ота відьма. Поки, поки стелю не зірвуть. Біла церква. Біла церква. Показує Британію. З Британія, бо я в Британії знаходжуся. Я сам, сам з Білої церкви, а зараз в Британії знаходяться. Ну, про що хочете поговорити, що хочете запитати. А за своїми, що, що, що за своїми? Я з Кацапи вганяю. А що їх ганять? Да. Їх без того. Як да, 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 то, то сволота така, що їм не кажи, то тварюки кончені. Що там, холодно? Да, я нормально. Нормально. Хочу. Хочу. нормально. Зима хоч Троки... трошки носа показала. Трохи снігу є, да? А, чуть-чуть. Хоч зима, я ж кажу, зима хоч трохи носа показала. Я зрозумів. А то ж було все таке стлякать, сухость, сухость, слякоть. Ну, взагалі, то нормально. У мене так. до вас Бо одне питання. До... Так. Як ви думаєте, от росіяни такими стали чи вони такими були? Ви знаєте, що я можу сказати. От Я прожив уже майже 70 років почти. І я вспоминаю. Там, де я працював, і були кацапи були. Де я служив в армії в Германії служив, де? де... От ця, ця, ця ненависть до України, вона була завжди. Тільки вона була закамуфльована, вона була десь там, глибину, десь там, але все одно їх проривало, все одно десь. Ну... Відчувалося, що це неприязнь до України, вона відчувалася. Вони цю цю неприязнь вони десь приховували. А це е, з приходом Путіна за 30 років вони, вони з катушок з'їхали, і те, що у них внутрі там, десь було заховане, воно все вирвалося наружу. Е вони освободили цю енергію, вони їм стало класно. Вони вже почали казати: вбивай хохлов бей хахлов, і, і, і поїхали вбивати. І, і З радістю, і всі це піддержать, і все остальне То воно якось і скривалося, десь воно там внутрі було. А тепер воно вирвалося наружу. Десь воно історично, історично, звісно, ще з часів Богдана. Чи з пів, чи Ну, ну якщо ну, я, я знаю, от в селі де, у, у бабушки, там, десь в селі, е, якщо там, ну, це які роки? Це, це десь там 60-й, десь там, ну, от, так, на, на все село, там десь якісь росіяни там живчать, якась сім'я знала, О, там кацапи воно, живуть. Кацапи живуть. На, на все село знали, що там кацапи живуть, там, чи, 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 чи на вулиці там десь. Да. Але але тоді це все акумулірувалося, і, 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 і воно з Путіним воно все вирвалося наружу. Це все вирвалося. І вони цьому радіють, і вони доволі, що, що можна так казати, що не треба сховати щось в собі. Що можна. Я думаю, воно було тільки воно було скрите. Чи можу я так перефразувати, що його влада Путіна, дозволила їм скинути маску такої благочинності? Сто процентів. Ви, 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 то, що я хотів сказати, ви більш рамотно це сказали. Так, це, це Путін дав їм можливість скинути цю маску. Воно, воно було, але він їм дав цю, цю можливість, ви розумієте? Да. І він, він сказав: я за все відповідаю. Мічхахлов, -мач, я за все відповідаю, все. І, і вони, вони довольні, що є є, і, навіть, навіть якщо, щоб не произошло, вони скажуть, та це, це Путін, це ж, це ж не ми, це ж, це ж Путін тут затіяв це все. Ну, а що не відбудеться, завтра вони знов надінуть маску, якусь другу. Так, да, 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 да. це, це такий народ, це, це, це люди такі, вони по своєму характеру, вони по, по своїй суті такі. Бо, бо якщо взяти характер українця і характер росіянина, ну це різні люди. Кажуть, ми єдиний народ. А нічого єдиного немає, все, все різне зовсім. Вони предки оду з монголо татарської роди, оттуда вони. І ці всі відголоски, вони це все в них сидить. Цей ген сидить. Вони не хочуть працювати, вони не хочуть создавати, вони не хочуть. Воювати гуляти, грабити, це їхнє, це все це, це, їхнє нутро. І їм багато не треба, хачевники. Що їм треба? Мундірка, кусок якоїсь там ковбаси, саме дешевої, самогонки там чи, чи браги. та й все. І для них це щастя. І се для, для українця це родина, це діти, це внуки, це гарний будинок, двір гарний, сад гарний посадити. Якось прожити життя з таким з достоинством. Та їм це достоинство їм не треба, вони плівати хотіли на це все достоинство, на це все. Вони живуть отаким такі от. Таким от. Ну, можливо, правильно сказав ваш земляк пан Віталій і Воксвірітатіс, що вони зупинилися на розвитку в 16 столітті. Сто Я... процентів. Вибачте, дружина, Є... дзвонить. Да, я с ним, с, ним с, Виталием, с Виталием буквально все минуту назад разговаривал. Все ну, прекрасно. Слава Богу. Слава Украине. Героям слава.